Застолье близится к концу, все гости с просьбою к отцу спеть, как обычно. На стол он локоть положив, о розах старенький мотив начнет привычно. Песня по тексту непроста, но мать, рукой прикрыв уста, подскажет строчки. Румянец на ее щеках, но ни ошибки нет в словах, до самой точки. Год песни 1900, скончалась девушка вне от туберкулеза. С тех пор отец, почтовый клерк, ей на могилу много лет приносит розы. Однажды песней восхищен, вот это истинный шансон, сказал наш Шурин. Но папа до конца не спел, тут мамин голос подоспел, и все в ажуре. Сквозь дымку лет я вижу их, таких красивых молодых, идут под ручку. Бормочет папа свой куплет, а мама теребит жакет по моде штучку. Мне мать призналась, что отцу давалась песня, но к концу всегда мог сбиться. Ее допеть он сам не мог, пришлось поэтому, сынок, нам пожениться. Я с юных лет до этих пор лишь намечается раздор под сенью дома. Ведь принимаю дурачка и начинаю с кондачка напев знакомый. Вот песню подхватил отец, но маму подсказать конец он просит взором. Спешит на выручку она, песня о розах спасена, забыта ссора. Я песню знаю на зубок, кроме, пожалуй, пары строк, как ни стараюсь, не помню двух последних фраз, и там же, где отец, как раз я спотыкаюсь. Вот почему я тоже жду одну единственную ту, что вижу в грезах. Кто станет мне ни год, ни два всю жизнь подсказывать слова в песне о розах?